Всем привет! Я вчера так расстроилась, я так думала, что пятница, а вчера, оказывается, был четверг, а я еще всем пожелала хороших выходных. Потом пришла домой, такая думаю, блин, завтра опять же на работу. И так не хочется идти сегодня на работу, еще дождь пошел. Поэтому я сказала Жужуке, сходи, пожалуйста, возьми Макдональдс. Я его сейчас поем, приду на работу, мне станет плохо, а меня отпустят. Все? А мне что попить? Воды? Oui, avec de la menthe et pétillante. Водичку с мятой мне Et взяли. ça, c'est pour... Ну давайте, съедим этот Макдональдс, и пусть все будет плохо, меня отпустят с работы. Fanta. Ah, ça, c'est à moi. Ça va être 2 minutes. А она не кушать хочет, она вот эти petit штучки. ananas de minuscule. Такая серость на улице, поэтому давай сама себя поддерживаю. Мила, кураж, это последний день, потом целых 3 выходных дня. 3 дождливых выходных дня. Чем мы займемся, мы так и не решили. Хотели же вот эти туго сделать корзиночки, но говорят, что будет прям очень сильный дождь в эти выходные, поэтому вот так. Какой у меня все-таки муж прогрессирующий. Это я его прогрессирую. Я пошла с таким настроением, не очень хорошим, на работу. Потому что они-то, блин, на теннис поехали. Солнце вышло, они на теннис поехали, а я поперлась на работу. Сейчас такая смотрю, у меня в телефоне подарочная карта на нижнее белье. Вот чем я сейчас займусь. Сейчас выберу себе всяких бюстиков. Ничего непонятного в этом магазине, нет моего размера. У меня 95С. Здесь есть все что угодно, но нету 95С. Блин, как-то. Ребят, продолжаю учить испанский. И в ютубе нашла вот этого вот мужичка, который не то чтобы учит, а он прям наглядно объясняет. Очень-очень удобно с ним учить. Но он именно уроки не дает. Я нашла на телеканале «Культура» какую-то фигню. Вот. И, в общем, молодец дядька. Фиг знает, когда это записывалось, потому что еще размер видео квадратик какой-то. Вот этот дядька. Полиглот какой-то. Сегодня я зато король парковки. Смотрите, сейчас покажу. Та-да! Прям вот здесь уже припарковано. Я сегодня себе местечко нашла. Но здесь уже никого нету. А знаете, что самое крутое? Это то, что целых 3 дня выходные. Потому что в понедельник тоже выходной. Та-дам! И все такие домой едут счастливые, потому что пятница, можно пить шампанское. Всем, кроме меня, я за эту неделю с хозяевами, наверное, это годовой запас выпила. Пришла домой, а дома нет никого. Ну как никого, киоск был и собака была. Все, больше никого дома не было. Куда они делись, не знаю. Скорее всего, опять на теннис уехали, потому что обещают субботу, воскресенье, понедельник, 3 выходных дня. Просто какой-то неимоверный дождь. Поэтому то, что я вам пообещала, что мы устроим день сбора этих корзиночек, которые хотят выкинуть, но которые мы можем забрать, и посмотреть, что из этого получится, к сожалению, отменяется. Потому что я не буду брать на себя риск таскаться по вот этому дождю. А здесь, когда дожди идут, бывает такое, что проехать нигде нельзя. Поэтому отменяется. Но я подумала, зато я могу, например, пока их никого нет, пропылесосить. Потому что я обычно пылесошу и мою пол по субботам. С другой стороны, получается, если я сегодня это сделаю, то тогда мне не надо будет делать это завтра. Но, что тоже логично, если я сделаю это завтра, то тогда мне не надо делать это сегодня. Поэтому выбор все-таки за мной. Пылесосить или не пылесосить. Вот в чем вопрос. Осторожно, дети, тут мокро. Короче, как вы поняли, я выбрала все-таки пропылесосить и помыть пол. И все. Ну что, товарищи, начинается настоящая зима.
У нас первый камин в этом году. И первый раклет в этом году. Это зимнее блюдо. Начинаем нашу зиму. Опа. Сыр у нас уже тут это варится, тает потихонечку. Картошечка в мундирах. Je m'en occupe si tu veux me le mettre dedans. Mais la salade. Ah, tu veux que je te mette ça? Ok, ok, pas de problème. Je Оп. fais ça. А салатик где? Et tu coupes ça aussi. Иди в туалет, потом мы тебе сделаем все. Все хорошо перемешиваем. Всякие колбасы, всякие картошки. И ждем, пока сыр расплавится. Мой сыр готов. Après, il faut un peu de patience, le temps que ça fonde, c'est sûr. T'as pris un petit bout de saucisson, Mia? Non. Tiens la caméra. You never had to put your heart on the line. You didn't have to stop to say it. You never had to put your heart on the line.